смотреть в твои глаза и все-все позабыть. Уйти в них по тропе невразимой грусти и потеряться там, и оставаться жить в загадочном твоем невысказанном чувстве, и повстречать себя, быть может, не таким, каким себя я знал до этой чудной встречи, поющего всегда один любовный гимн, живущего всегда один и тот же вечер.